Да и с домиком тоже все в порядке. Стоит, крыша вон целая. Все отлично. Ну, снег, естественно, сюда нападал. А как иначе? Если где-то там. Вон. Я себе. Грызет, грызет. Я рад, что с моими постройками все в порядке. Я и погрелся, и вокруг хижины снег расчистил. Много не стал, но ходить мне теперь мешать он не будет. Ну и то, если тоже бегает вот так вот. Кругами. Так вот это все выглядит. Вот здесь у меня есть доступ к дровам. Далее здесь не чистил уголок. Вон, пришли палку, стащил, которая дверь подпирает. Вот здесь тоже почистил. Вокруг. Ну и вот. На стену накидывал снизу. И вот такая вот получилась территория. То есть, ну, вот же жутко, а. Вот смотрите, и побежал. Ну здесь тоже сделал, как обычно. Такую вот площадочку расчистил. Все, хочешь, чтобы я за ним бегал? Ну а сейчас, я думаю, можно затопить печь, чтобы внутри стало тепло, уютно. Ну такое количество дров получилось. Посмотрим, не будет хватать. Еще схожу. Фу, жара. Нагревается. А тут Пёсик занес. Я снял его шубку. Вот она висит. Потому что от снега, от большого количества, он бегал по сугробам, и она у него была мокрая, а в некоторых местах даже такие были, как бы, ну не льдинки, но скопление снега уже скомковавшиеся такие кусочки. Вот. Я снял, смотрю, Пёсик сидит, дрожит. Вот, и он тут, возле печки сидел на лежаке, грелся. Уже без своего костюмчика. Ну а потом я дрова, когда заносил, он выпрыгнул опять на улицу, я смотрю, о, Пёсик согрелся, гуляет. Сейчас обратно его загнал. Будем тут наводить порядки.
Значит, кто помнит, кто смотрел мои видео с самого начала, тот знает, что здесь, в хижине, у меня была гирлянда, которую я любил включать, чтобы создать атмосферу, уют, настроение. Так вот, какое-то время назад гирлянду перегрызли мыши. Я ее собрал и выкинул. И с тех пор у меня здесь не было. Но ей пользоваться очень удобно тем, что когда ночью спишь, она в качестве ночника горит постоянно. Основной свет не нужно включать. Например, когда подкидываешь дрова или там проснулся, водички попить. Так вот, сегодня я принес гирлянду. Скоро Новый год. Заставка у меня уже новогодняя. Ну и сейчас буду развешивать и включать гирлянду. Вот и все, готово. Получилось отлично. Настроение сразу же такое новогоднее, предпраздничное, все как я люблю. Ну а сам праздник, Новый год, я буду встречать в землянке. Там уже буду украшать, елочку поставлю, гирлянду большую, игрушки, может, какие-нибудь. Ну, то есть полноценная новогодняя ночевка будет. Вот красота-то какая, а. Гирлянда. Ну что, время готовить ужин. Сегодня у меня говядина. Это якобы стейк. Ну, не знаю, я просто пожарю мясо. Только вот сейчас вспомнил, что я забыл масло. Но у меня есть кетчуп. Он жирненький, я думаю, на сковородку его положу. Потому что ничего другого у меня похожего нет. Будет мясо с овощами. Вот и все, собственно. Такой вот простой, но должен получиться очень вкусный ужин. Ну вот, собственно, и все. Намазал кетчупом сковородку, положил туда кусок мяса. Еще второй у меня есть. Сначала один пожарю, а потом уже буду второй делать. Не знаю, что из этого получится. Так, мясо там сейчас быстро пожарится. Поэтому мне нужно быстренько нарезать овощи, с которыми я буду кушать мясо. Блин, чеснок же еще у меня. Что-то у меня сегодня не по плану все идет. Тогда сначала чеснок. Так, у меня петрушка, помидор и огурец. Не знаю, что из этого получится, но выглядит и пахнет очень вкусно. Что ж, а получилось недурно. Мяско хорошее, главное, что я его не пережарил. Потому что, по-моему, в прошлый раз, когда я готовил стейк, ну не так, немножко по-другому, то он был суховат. Ну, как я уже потом понял, когда почитал. Вот, но сейчас самое то, не пережаренный. Видите, отлично все. Овощи, кетчуп, красота. Давайте, всем приятного аппетита, кто тоже кушает вместе со мной.
Хорошо на улице, свежо. Значит, спать еще рано, взял ножовку. И думаю, тут пройдусь, найду какую-нибудь жертву, притащу, распилю и пополню запас дровишек. А то я сегодня его использую, чтобы на следующий раз было, ну или для других, кто придет. У нас луна практически полная, смотрите. Ее видно, и она освещает, так все хорошо. Ну вот и все. Запас дровишек пополнен. Фу. Даже что я подустал пилить этой ножовкой, такое ощущение, как будто бы она у меня здесь хуже и тупее, чем землянки. Потому что фирма все то же самое, но, видимо, этой ножовкой я больше пользовался, и она затупилась, а я ее не точил. Фу. Ну ничего, справился. Дрова напилил, все хорошо. Вот тут заполнил, пробел только был, я его заполнил. Ой, короче, побегал тут за ним, туда-сюда. Вот, жук, с палкой бегает. Вот, жучок. Тут я размялся перед сном хорошенько.